Почему ремонт во вторичке намного дороже, чем в новостройке? Часто нас спрашивают люди. Добрый день, дорогие друзья. Сейчас находимся на одном из наших объектов, и я сейчас вкратце расскажу, почему все включено, ну и в принципе ремонт во вторичном жилье дороже. Надо учитывать множество факторов, которые появляются у нас во вторичном жилье. Что я подразумеваю по вторичным жильем? Это в основном хрущевки, сталинки, ну и тому подобное, то есть что мы видим здесь. Сейчас вы видите квартиру уже с демонтажом, и как раз таки видно всю ее изнанку. Это плохая электрика, алюминиевая, абы как разведенная, которая не подходит под современные потребители и просто не удерживает нагрузки, ее надо менять, это раз. Второе, это старая сантехника, которая также где-то кусками была обновлена, но которая опять же под количество современных потребителей не подходит. Она как бы, скажем так, быстро изнашивается, портится и изнашивает вашу сантехнику, посудомоечные машины, стиральные машины. Также сейчас уже есть определенные стандарты, потому что полы были ровные. Например, кварцвинил надо класть на идеально ровные полы. Никакая старая стяжка, никакие старые полы деревянные во вторичном жилье под эти стандарты не подойдут. Они подойдут, может быть, только под линолеум и под некоторые виды ламината, и то с натяжкой. Это второе. Третье. Сейчас все устанавливают встраиваемую мебель. Также с этими кривыми стенами это невозможно. Если вы поставите здесь красивую, хорошую кухню, даже не очень дорогую, вы будете сталкиваться с тем, что у вас углы все будут абы как, фасады будут торчать или наоборот утоплены. То есть это не подходит под современные стандарты. Поэтому для того, чтобы все это исправить, нам надо все снести, как вы здесь видите, все вырвать, все полностью обновить и заново, по сути, построить. Мы сейчас здесь будем делать полосухую стяжку, дозачистим полы, делаем полосухую стяжку, сделаем полностью новую электрику, новый щиток, новый ввод. Также вся сантехника будет полностью обновлена. Если стояк требуется заменить, мы тоже его заменяем, это входит в стоимость. Также все стены будут выровнены, потому что, опять же, на эти стены невозможно ничего приклеить. Вы видите, что они отваливаются. То есть здесь требуются капитальные вложения, и, соответственно, он дороже. И наш продукт «Все включено ПРО» дороже всего на 10 тысяч за квадратный метр с учетом всех демонтажей, всех вывозов и так далее. И это просто подарок для вас, друзья. Поэтому обращайтесь. Корейский бригадир.